Мы есть 25 батальон территориальной обороны Киевская Русь. Хотя разговоры ходят разные по поводу, что нас как бы хотят переименовать без нашего согласия. Мы на это не согласны, так как мы участвуем здесь и мы на данный момент существуем, как 25-й батальон территориальной обороны. Вот. Мы несем службу в принципе нормально, нормально на этой территории, где мы находимся. То есть у нас получается окраина Дебальцева объект ответственный, скажем, так. в районе Попасного, в районе э, туда идет вергулевка, были пере, перестрелки градами, торнадами, тяжелой э, артиллерией, вот и со стороны Чернухина тоже слышны разрывы, разрывы. Ну где-то с вечера, да, где-то с дня по вечеру вот так вот. А днем более-менее нормально, спокойно. Обстрелы, ограды, минометные обстрелы они часто попадают по гражданским домам. Так что много населения так сказать, умирает. Ну, с той стороны они никого не жалеют. Так что мы как сюда пришли, то так сказать, ну, много взглядов такие, что недовольны. А большинство довольны, потому что, как были тут сепаратисты, они позабирали машины, большинство людей, так что они были довольны, когда мы сюда приехали. Два раза попадали в засаду, я, ну, кто один раз был, ну, я два раза был в засаде, ну, было очень страшно, это был первый бой, так что, да, видишь, когда АГС-30 российского производства, у нас в Украине такого нет летит над головой красная такая свеча и падает очень рядом. Ну, тогда я спрятался под вагоном и возле вагона тогда взорвался еще минометный снаряд. Тогда я сразу, извиняюсь, сразу вниз своим, потому что страшно было очень. Якраз тут знаєте, людина перевіряє себе на не тільки на патріотизм, на свою відданість народу, державі, але і швидше всього духовує, сама собі доказує, що вона може це зробити. И я вижу в их глазах, что они много могут сделать.